Всем привет! Это продолжение, вторая часть. Это вторая часть нашего видео. Сейчас идет огромный снег. А я ем яблоко. Да, смотрите, какой снег. Он вот такой огромный. То есть я могу взять рукой. Я надеюсь, ладно. Машина поехала. О боже, она не завелась и уже сразу поехала. Ушки, очень страшно. Смотрите, какая классная машина. Я хочу такую себе. Очень классно. Лайк, смотрите, какая она большая. Слушай, это моя машина. Ладно, пошлите. Я наесть яблоко. Вот. Сейчас мы идем сейчас уже в другой подъезд. Да, и будем разыгрывать дальше людей. Поэтому не пропустите. Вот снимай меня тоже. И да, если вы хотите новые видео, ну типа такие пранки, мы с Яной будем вам снимать. Да. Пишите в комментариях. Да, кстати, пишите в комментариях. Идеи для новых видео. Да, мы очень рады, но нам очень-очень холодно, поэтому мы побежали в другой подъезд. Ну что ж, мы прибежали к подъезду. Все. Все. У нас в каждом подъезде живут наши друзья и говорят нам все эти люди. Самый крутой подъезд. Это самый красивый и крутой подъезд в мире. Классно очень. Да. Как будто какая-то гостиная. Да, как будто бы. Но смотрите, есть обманка во всех подъездах в Новой Апарихе. То есть мы поднимаемся, какая красивая, все такое, и обман. Короче, ну что, пошлите. Вот тут очень красиво и очень светло. Давайте в лифт. Мы заходим в лифт и будем подниматься на 6-й этаж. Или сразу открыться. На какой этаж? Так, Что, ну, мы едем на 5-й. На 5-й. Все. Нажим. Все, мы идем. Мы едем, и мы едем. Так, короче, ждите нас уже на 5-м этаже. Все, короче, мы приехали на 5-й этаж. Мы выходим. Так, я снимаю, Яна пранкует. Я спускаюсь вниз. Мы работаем по такой схеме. Так, я снимаю Яну. Мы спускаемся на 1 этаж ниже, а дальше учимся в этой квартире. Спускаемся еще 1 этаж ниже, потом уже идем в другой подъезд. Так, Яна поднялась. Ребят, этот подъезд оказался маленьким. Тут всего лишь 6 этажей. Мы сейчас пойдем в подъезд, где живет наша подруга, и заберемся на 6-й этаж. Да. Подожди, мы уже там были. А? Мы уже были на этом этаже, поэтому в этом подъезде. Поэтому мы пойдем в подъезд другой. А, ты какой хочешь? Пап. Короче, сейчас мы пойдем в другой. Вот этот вот подъезд следующий. И будем встречаться уже к ним, ко всем. Во всех почти подъездах ни у кого не включен свет. Да. Мы сейчас зайдем, вот попробуем Все в этот спят? подъезд. Вот. Следующий. Вот он, да. Вот Нет, он. ты не так снимаешь. Да, вот. Вот он. Мы зайдем, попробуем ввести этот код 1К1111. Или это код все... не знаю. Ну мы, короче, будем прибирать все коды. Поехали? Мы сейчас прибрали все коды. У нас не сработали они. Ладно уж, пойдемте тогда из этого дома в какой-нибудь другой дом. Ой, вот подъезд пошли. О боже, только не в мой, у меня такие злые соседи. Да-да-да, мы пойдем в ее, чтобы было пожестче. Пострашнее. Нет, давай не в мой, пожалуйста. Пойдем. Ничего тебе не скажешь, что... Ну, тут какие-то скажут. Нет, папа скажет, что вы бегаете по... Так, мы сейчас пойдем в другой подъезд.
Короче, сейчас мы идем в другой подъезд, в один, и уже будем снимать там вам видео. Да. Короче, телефончику очень холодно. Поэтому Можешь ко мне убрать, смотри, у меня не затянут. подъезд с третьим. Короче, ребят, у нас разрядился телефон. Разряжается уже. Мы сейчас на последних силах будем снимать, и уже мы не будем убегать. Мы, короче, будем встречаться и говорить: здравствуйте, здесь живет Аля. Здравствуйте, здесь живет Аля. Здесь живет Аля, господи. Аля, если ты смотришь это видео, лайк. Потому что мы это делаем все. Это мы делаем все, да. Что, начинаем. Мы звоним в первую квартиру. Кстати, у нас на всех подъездах стоят камеры. Вот тут, в уголке. Очень холодно. Это все для вас. Алло. Алло, здравствуйте, пустите, пожалуйста. Мы просто ключ забыли. Обалдеть, нас пустили, ребята. Идем. К Але. Мы идем к Але, только тихо. Четвертый. Пойдем на четвертый. А потом Что с этим лифтом? Мы очень боимся ездить на лифте. Еще боится. Я боюсь с Полиной ехать, потому что она Полина. да, мы поедем на четвертый этаж, а потом мы заберемся на пятый. Да. Вот мы уже приехали. О, нет. Так, я буду ее снимать. Ты стучишься и говоришь: а здесь живет Аля. Давай. Давай. Да нормально я. Давай. Никто не открывает. Давай. Нет, все, не надо больше. Спускайся. Все, короче. Давай вниз. Спускаемся дальше. Это очень стрёмно было вообще. Мы испугались. Мы думали, что это вообще не обидно. Мы думали, мы постучали, главное, и думали, что нам ответят, сейчас выйдут. Но на самом деле это была Алина. Да. Папа, не падай. Стой, стой. Короче, мы дальше идем вниз. Стоп. Это та третья квартира. Идем на второй этаж. Сейчас теперь следующее это Злата будет. Я сейчас встану, чтобы меня не увидели. Я буду ее снимать. Все, давай, Злата. Я очень боюсь, если честно. Очень. Вон она. Это очень стрёмно. Я очень испугалась. Ладно, пошлите к следующей квартире. Ребята, это шок. Следующий я буду 2 раза, потому что я на 3 раза. Я сейчас один, и потом следующий она. Мы сейчас пойдем в другой подъезд и будем встречаться с другим, будем говорить: здесь Аля живет, здесь Аля живет.
Это очень страшно, это очень шоково. И мы все для вас. Короче, мы сейчас идем в другой подъезд. Мы сейчас позвоним В другую. Мы вообще в разные квартиры звоним, в любую. Да, чтобы нас впустили. Впустили. Нам главное, Мы говорим, да, мы говорим, чтобы типа, откройте нам, пожалуйста, дверь. мы замерзли. Да, мы согласны, хочу погреться, мы забыли Или, включить. да. А сейчас мы попробуем первый код. Если он не сработает, то еще какой-нибудь. Катя. Вообще. Мы сейчас опять звонили в эту квартиру. А то нам там не ответили. Такие добрые люди вообще. Сейчас звоним. Не отвечает. Только что ответил, давай в другую звони. Так, 13. мы сейчас звоним в 12-ю. Ну, сбросили просто сразу же. Короче, мы звоним сейчас в другую квартиру, потому что у меня 14. заряжается мой телефон. Я не хочу, чтобы он разрядился в последний момент, потому что реально мы прошли уже 5 подъездов где-то. Это шок. Вторая часть, и третья, и первая, и, боже мой, еще будем очень много вправду снимать. Ребят, нам никто вообще не ответил в этом подъезде. Вообще не понимаем, почему пацаны в этот свой подъезд. Мы продолжим снимать видео. И Да, мы продолжим снимать Смотрите, видео. как я Сейчас мы кину пойдем. я придумала план. Мы сейчас будем кидать в придумала? окошко снежком. Больная. Я вот только что, дура. правда, придумала. Она Окошко тупая. снежком и будем прятаться. С ума сошла, Вот Яна. навес. Сумасшедшая. Давайте. Да, и, кстати, мы это будем снимать либо сегодня, либо завтра. Сейчас Яна покажет, как это все будет примерно выглядеть. Ну, а то я на тебя Там все отключили. Так, вот, ребят, пожалуйста, кто живет в этой квартире, не жалуйтесь нам. Давай. Нет. Она не попала. Все, ребят, мне так стрёмно стоять. Короче, сейчас посмотрю, есть ли там или кто или нет. Потому что это реально очень-очень-очень стрёмно. Ты дура. Да.